Есть ли какой-то плюс, если я плачу заранее вам билет, для меня какие-то гарантии, скидка или еще что-то? накопительные, может, для бонусы? Нет, -то нет. На самом деле, вот люди считают, что если они купят билет, это им дает какие-то гарантии. На самом деле нет. Uh -huh. Ну вот я считаю, никаких гарантий это не дают. Заплатил, ты не заплатил. Права у тебя такие же на приезд, как и у всех других, uh -huh. у кого есть билет. Когда человек. Единственное, единственное отличие, то есть если билет выкуплен, то за день до выезда не нужно быть на связи. А, я понял, ну все. То есть, потому что если билет не выкуплен, и мы за день не, до выезда не сможем связаться, ни вы нам не перезвоните, ни мы вам не дозвонимся. Мы ну, вот отменим билет. Отмените билет, если просто не взял трубку. Да? Ну, не, но ну, мы будем названивать. Будем названивать, писать. отписать. Связь пропала. Но не да, будем связь не пропала. Ну, минимум пять раз мы позвоним. Еще отправим сообщение куда-нибудь. СМС-ку в догонку, чтобы когда включился она пришла. В мессенджер, если он есть, там тоже напишем. Но мы будем стараться, в общем. Ну, если все, там, извините.